Ну что, ребята, проверяем, сколько же дает наш забор. Давайте. Смотрим. 9 ампер. 9 ампер при мощности в 13 ампер. Ну что, получается на 70% вертикально наш забор работает. Давайте на инвертор пройдем, посмотрим, что же наш забор сейчас выделяет. Кстати, вот сейчас делаем, Теслу будем заряжать, ребята. Вот сейчас коробочку вынесли, сейчас будем от нашего забора заряжать Теслу. А вы говорите, что нельзя будет. Все будет можно. Давайте до инвертора пройдем, посмотрим, что там. Действительно. Так, не забываем за, за наши светодиодные экраны, ребята. Ж покупаем, подсвечиваем бизнес. И погнали к инвертору. А ну, забор давай, классный. Вот забор. вот забор. Ребята, почти 4 киловатта. Облачно. Солнце не на 100%. Облачно, ребята. Ну, у нас еще, видите, как мы красиво сделали. Так что, кому надо там 200 киловатт, Сделаем, сделаем в один просто.